Возле Майдана идет охота на металл. Именно так Майдан называется село в славянском районе, где сотрудники СБУ совместно с милицией задержали трубных копателей. Это, ну в объявлении взяли, надо резчики все. А сколько вам пообещали заплатить? Да ну как -то, обещали. Еще первый раз приехали, смотрим, что он так как. Получается, не получается. А как вас зовут и откуда вы приехали сюда? Роман. С изюма. С изюма? Да, работы нема ни хрена. По словам жителей Майдана, такую картину здесь видят не впервые. Первый раз мы их видели, по-моему, 27-26 марта. Вот так. Но они работали на другом участке. Точно так же вызывали МВД, вызывали сотрудников СБУ, обращались к депутатам всех уровней. На тот момент телевидение приезжало. Ну, как мы поняли, что тогда тоже действия были незаконны, потому что тот участок трубы они зарыли. Как сейчас все разберется, будем смотреть. А скажите, почему вы так переживаете за эту трубу, что она для села значит, эта это, система? Эта труба очень важна, потому что это подводящий канал растительной системы, которая запитывает дальше основной участок, непосредственно где проходит насосная станция. Там порядка 40 километров труб, и они уже идут, дают разводку по всем полям. Если этот участок изъять, то нет, так сказать, логики в остальной системе. Рабочие, которые рыли и резали трубу, показывают копию документов. Написано, что сумма договора – 290 тысяч гривен, а заказчиком работ выступает Славянское межрайонное управление водных ресурсов. Идем в это самое управление. Там можно написать, что угодно. А... Там печати были наши, номер договора нет. Ну, извините меня, сейчас такое время, что можно сделать любое. Документы, даже, даже с печатями, если так, по большому счету. Ну, а та труба, это ваша труба? Которая... Да, это наша труба. Сейчас, если действительно там проводятся работы, значит, опять будем обращаться в милицию. Как рассказал чиновник, копатели О. уже успели нанести государству ущерб более чем на 40 тысяч гривен. Убытки от раскопок возле Майдана еще предстоит подсчитать. Так же, как предстоит найти заказчика трубного дела. До славянского мискового видела милиции надешло поведомление, протащенные ведомые особы выкапывают трубы из... Селі Майдан Слов'янського району. На місце виїхала слідчо-оперативна група. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 крадіжка Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі строком до трьох років. Слідство триває.